Сергеевич. Я буду вашим секретарем. Добровольницей. Ладно. Больному зубу, к зубу твоему, сегодня взор горящий обращаю. Этот стих взволнованный ему, ему, товарищ Травкин, посвящаю. Ну как, старичок? Блеск. Туда же. Отличный присутствие показатель, товарищ Травкин, всегда сочетался с общественной работой и спортом. Невкусно. Ты мне факты давай. Хорошо. 1920... Погоди, погоди. Пою твой зуб. Не печатай, не печатай. Пою твой зуб. Пою за то, что высоко. Он светит над родимыми полями. За то, что в эту почву глубоко уходит он могучими корнями. Так. Вот он, Том Травкин. Видал, дядя Ваня? Теперь твой зуб не твой зуб, а народное достояние. Здравствуйте, Иван Сергеевич. Доброе утро. Добрый день, товарищи. Добрый день. Простите, пожалуйста, можно узнать? Я ничего не слышал. Из-за границы по радио передали, что наличие у вас 33-го зуба подтверждает теорию, что марсиане посещали Землю. Здравствуй, старик. Радио от Хомутова. Мы сроди пишем о вас поэму. Это вы тот самый Хомутов? Тот самый. Очень товарищ Травкин. Пусть. Доброе утро, Розочка.